Хто да. дня знає дня. цього пару. Знаю. Yeah. Не знаєте, так? Yeah. Да? Ні. Yeah. Начальник газового yeah. господарства області. <реку> Ви маєте знати цю людину. Yeah. Вот. Це Фідаряк Геннадій Дмитрович. <реку> <Фідоряк. реку> так от розказую. Фідаряк Геннадій Дмитрійович, він є директор Чернівці газ. Mm. <реку> Яка найголовніша проблема Глобоцького району? Газофікація, газ. Що я зробив як голова обласної адміністрації? Я пішов до Києва і сказав, шановні, щоб в глибоці вирішити проблему газу, треба що зробити, щоб кандидатом в народні депутати став газовик. І тоді він з вами домовляється. Він каже, що, що шановні, я вам роблю газ, ви мене підтримуєте. Правильно умова? Да. Правильно. Ви його не підтримали, він вам не дав газ. Тобто я поставив вас в таку ситуацію, звідки виходу у вас немає. Або... Скрутите крутить дулю в решении и а тоді вы без газа, правильно? Да. А, а уже теперь делали. уже и теперь уже так. Теперь да, я все сделал, уже... все сделал, чтобы в Глубокий был газ. Все. Да, да, вот вам живой человек, который будет заниматься да. газификацией. Вот он обязуется э, на протяжении трех лет полностью завершить всю газификацию глубокого района. Вас это устраивает? Да, да. Устраивает. Меня это тоже устраивает. Единственное, что условие какое осталось Если в октябре вы за него не голосуете Вы с чем остаетесь? А если человек а не взрывается? А? а если голодным не будет газа? Так это, если, если он председатель газа, так Но кто будет делать газ, кроме... Все равно председатель газа будет делать газ Правильно? Правильно Поэтому вот все, что я мог для вас сделать, я сделал Дальше все, все вопросы зависят от вас полностью от вас. Хотите газ? Любите. Не хотите газа? Любите других. Очень трудно решать. Да, очень трудно. Очень трудно. Вот вам механизм. Вот вам механизм. Вы же видите, как я делаю. Я есть там, я понимаю, что вам надо. Я понимаю, о чем там надо говорить. Вы поймите правильно. Потому что ну, страна большая. Сегодня, сегодня каждый, каждый хочет обеспечить свою область каждый хочет обеспечить свой район поэтому надо выходить туда и добиваться и отстаивать интересы того района который тебя выдвинул я эти вопросы все понимаю знаю о чем надо говорить знаю как надо законодательно я опять-таки в прошлом году я взял еще одного своего товарища Борисова Юрия Сергеевича который председатель государственной компании Укргаздобыча позвал его сам он Черновцов и говорю Дай 16 миллионов 800 тысяч гривен, чтобы сделать эту ветку газопровода. И что вы думаете? Да. Сейчас у нас есть техническая возможность. То же самое, когда встал вопрос о том, что надо в Герцайском районе газификацию делать, в Глубокском районе газификацию делать. И это основная проблема этих двух районов. Что я сделал? Я взял вам, привел главного газовщика, а дальше уже договаривайтесь с ним как хотите.